Здравствуйте, дорогие друзья! У нас сегодня 10 мая 2024 год. На данный момент имеем такие интересные новостные события, которые хотим вам передать, дорогие друзья. Вчера мы сообщили о том, что ехали люди с Украины, их остановили в Германии, остановили целый автобус с людьми, которые ехали. Просто-напросто забрали документы, сказали, что они не имеют права дальше ехать. Они сообщили, что они едут в Швейцарию и предложили как бы такой вариант что либо они остаются здесь, в Германии, под защитой, либо они возвращаются в Польшу, и при этом в Польшу, если они возвращаются, они получают какие-то печати, депорт, я так понимаю, паспорта и штраф, и либо они остаются в Германии. Ну, конечно же, эти люди выбрали остаться в Германии, но как бы просили на каких основаниях, потому что они и конкретно едут под защиту в Швейцарию. Им просто объяснили, что по законах их внутренних земель. Я так понимаю, что эти люди просто-напросто получили какие-то особые указания так определенно действует, потому что люди служивые, армейские, знаете, закон не закон, им шеф сказал так делать, значит они так делают. Но если они так делают, значит есть какие-то определенные обоснования. И я думаю, что на данный момент этот механизм он работает пока верно. Вот так вот пропустили, не пропустили, пропустили, не пропустили, и это все ведет к тому, что, скорее всего, оно закроется. Ну потому что война идет вокруг, дорогие друзья. Это же война не только в Европе такая страшная война это война и Африка, Азия, там посмотрите, что творится. И угрозы теракта, тем более у нас там саммит в дальнейшем намечается. На данный момент ночью проезжали люди, люди ехали тоже с Украины на автомобиле. Те молодые люди, о которых я вам тоже рассказывал, что мы переживали, как они проехали украинскую границу, они ее проехали, все нормально. Проехали они Польшу, проехали Германию, их нигде никто не остановил. Ехали люди автобусом, Ситуация такая, что автобус остановили и держали ровно час. Поступать начали мне сообщения от людей, которые ехали по существу от февраля. И ситуация такая, что действительно усилились блокпосты, людей проверяли, довольно-таки тщательно проверяли. Были людей, которых не пускали, высаживали. Люди, которые проезжали сюда, в частности одна семья, они сказали, что они едут в Швейцарию к родственникам и что они будут вставать под защиту здесь, в Швейцарии. И их пропустили. Вот так же, вот такая вот была ситуация, она была еще в феврале, дорогие друзья. Деленный веерный механизм, он уже запустился, и он, конечно же, будет иметь какие-то логические завершения, дорогие друзья. Это все не просто так делается. Следующее. Хочу обратить ваше внимание на статью. Мы ее сегодня опубликовали. Статья касается Сэма, работы Сэма больше 60% просителей убежища с Африки, которые намеревались проехать в Швейцарию, они были не допущены к Швейцарии. Также наведена очень интересная статистика, что в 180 случаях запрос был аннулирован, поскольку лица, обращающиеся за убежищем, покинули БАЦ или нарушали свои обязанности по участию. Минуточку. Алло! Сереж, нас вже поселили бункер. Вони нам казали, що нам феномена будуть. От, ми їх не допоняли. Ми взяли з собою. Ну, нам необхідно, ми взяли з собою, вони, правда, перехнирили, позабирали те, що не можна. От, електричні всякі прибори не можна, їду по суті, не можна. Ну, такі, а чипчики мене були, вони забрали. От, а... Когда уезжаешь, тебе все отдают, но получается, что они нам сказали, что если у вас есть машина, можете в машину занести. Хорошо, вы там на собеседование когда едете уже? Ну, в принципе, я так поняла, что не сегодня, потому что ну, те, что там живут, говорят, что уже сегодня никого нет. Хорошо. Ну, праздники. Смотри, я сейчас немного, я записываю как раз видео, и ты ворвалась в эфир. Слушай, если можно, попозже свяжемся, хорошо? Один вопрос, один вопрос, можно? Один вопрос. Да. Как вы проезжали? Скажите, пожалуйста, останавливали вас, не останавливали? На украинской границе нас хорошенько Нет, нет, не украинская. Нас интересует уже от Украины, когда вы ехали сюда, к Швейцарии. У нас никогда. просто так подавилось, нас никто не останавливал на границах. Вот Польша и Германия, Германия и Швейцария. Нас никто не останавливал вообще. Угу. Хорошо. просто подавились и мы себе поехали. Мы аккуратненько, тихонько, по правилам, без превышения скорости, чтобы не привлекать внимание. Вот. Хорошо. Я рад за вас, дорогие друзья. Если что, на связи. Да, спасибо, спасибо большое. До свидания вот этот вот случай, о которых мы очень сильно переживали, чтобы они доехали. Но знаете, как Всевышний открывает, так оно открывает везде. И вот, честно говоря, слава Богу, они уже здесь. Но по поводу автобусов, вот эта вот ситуация тоже, что мы сказали, один вернули. Один пропустили, держали, но пропустили. В общем, есть такая информация. Так что, дорогие друзья, примите все это к сведению и по центрах БАЦ, вот эта статистика, 185 случаев были аннулированы запросы на убежище, потому что нарушали правила. О чем это говорит? Это о том, что люди оставляли БАЦ, либо вот покатушки какие-то сделали за границу, понимаете, поехали в гости. Дорогие друзья, всего этого на этом этапе вам ни в коем случае нельзя делать, потому что вы потеряете всю эту защиту. Вот эта информация, она свеженькая, к размышлению. Следите за нашими новостями и, дорогие друзья, граждане из Украины, которые хотят уехать от войны, которые имеют еще такую возможность. Дорогие друзья, вот ситуации, которые есть на данный момент. Так что Швейцария принимает. Всем салют и до свидания.